ребятки, вот мы разобрали нашу коробку. Как мы видим, куча грязи. Вот эти наши ежики на магнитах. И вот, как мы видим, все в говне. Сейчас вот это все будем вымывать, вычищать. Масло все черное. Ну и проверять подшипники заодно. Короче, погнали. Вот, короче, ребятки, наша коробка полностью разобрана. Здесь где-то был, если видно, видите, где кусочек пластмасски валяется? Вот. В шестернях. Сейчас вот это все будем перемывать, перечищать. Заменим вот эти клапана, потому что они уже изношены. Одна часть, вторая, третья. Все, погнали. Ребятки, меняем вот эти все поршеньки, которые выжимают вилки. Уже очистили, отмыли чуть-чуть. Благодаря компании, повторюсь, Turbinex у нас есть вот такие ремкомплекты. Вот фильтр сразу поставим. И вот еще сальнички, резиночки. Ребятки, поставили нового фильтра, прикрутили, поменяли здесь поршеньки. Сейчас будем собирать эту половину, потом поменяем. Вот я их уже вытащил. Вот они. А вот новые лежат. Вымыли, вычистили, собрали шашлыки. Сейчас будем накидывать дальше. Вот наши вилочки отмытые, очищенные. Будем вымывать крышку, менять поршеньки. Вот, ребятки, короче, собрали нашу коробку. Вот. Не забываем про колечко промежуточное. Отмыли, очистили крышечку. Сейчас будем монтировать. Но не забываем одно но. Здесь находится два болта. Вот этих два болта. А здесь есть одна фишка. Дело в том, что эти болты с левой резьбой, напоминаю, с левой резьбой, и откручиваются они наоборот. То есть если мы их закручиваем сюда, то откручиваем сюда. И они сидят на фиксаторе резьбы. Дело в том, что они еще одноразовые. То есть у нас вот эти все мусор. У нас вот приехали новые болты. Вот. Новые болты. И к ним же приехал фиксатор резьбы. Сейчас будем их закручивать, затягивать, сажать на фиксаторы резьбы. Все. И будем собирать дальше. Здесь у нас стоят направляющие, монтажные направляющие, чтобы попасть вот эти отверстия. Чтобы не прокрутилось, потому что когда сядет, здесь и вилки. Так. Все, собираем дальше. Вот, ребятки, собрали заднюю крышку полностью, поставил мехатроник, то есть гидроблок. Сейчас поставлю крышку, ну и все. В принципе, коробка готова. Будем ставить на машину, заливать масло, делать адаптацию, пробовать. Поехали дальше. Все собрали, коробочка готова. Новенькие сальнички, новенькое сцепление, гидроблок. Осталось залить масло и сделать, поставить на машину коробочку, сделать адаптацию, проехаться, проверить, как она будет себя вести. Ребятки, вот
Наша коробочка готова. Все. Сейчас будем ставить на машину. Коробочка на машинке, масло залито. Сейчас двигатель работает. Греется масло. Будем делать. Горит чек. Будем делать адаптацию и обучение коробочки. Дальше посмотрим. Ребятки, сейчас производим обучение сцепления. Для того, чтобы его сделать, надо, чтобы масло нагрелось в коробке хотя бы до 40 градусов. Мы ждем, пока нагреется, потом будем делать адаптацию сцепления, а потом адаптация и обучение самих вилок коробки передач. Идет процесс обучения сцепления. Вот видите, программа сама все корректирует, обороты она сама все регулирует. Главное, чтобы была программа, тогда у вас все получится. Сейчас у нас идет обучение вилок коробки передач. Вот видите, запоминание параметров. Процедура та же самая. Процесс идет. Вот, ребятки, процедура выполнена успешно. Сейчас будем пробовать ехать, тестировать. Тестируем нашу машинку. Смотрим, как переключается. Переключается плавно. Едет хорошо. Посмотрим все передачи, как переключается. Ну, сейчас еще по городу посмотрим, на трассе еще. Адаптация прошла, вроде бы все успешно, все хорошо. Сейчас покатаемся. Ну, в принципе, машинка едет, все отлично, переключается плавно, никаких шумов, никаких лишних звуков нету. В принципе, вот посмотрим еще. Вообще переключается мягенько. Говорю, в принципе, я доволен. Все отлично. Кому что интересно, звоните по номеру. Может, будут какие-то вопросы. Все, всем пока, до новых встреч. Вот смотрим, обороты двигателя 1800-1900, скорость 95, 90-95. В принципе, все пока отлично. Ну и будет уже все хорошо.